Желаю вам много удачи. Если хотите знать о человеке все, подписывайтесь на канал. С вами Словарь жестов. Как читать мысли без слов? Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Ноги, крылья свободы. Свобода подобна таланту. Мы желаем ее, но далеко не всегда готовы защищать и сражаться за нее. Правая нога – нога свободы, ясности ума, объективности и терпимости. Это конечность, воплощающая в себе предприимчивость и позитивный настрой. Левая нога – нога мятежа, нонконформизма, подстрекательства. Этот орган символизирует бунт и незрелость. Когда мы встаем не с той ноги. Поставьте лайк, если узнали больше о ногах. Далее расскажу про ногти и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.